Терміново потужні вибухи в Китаї. Трамп вводить жорсткі санкції проти РФ та зустріч Зеленського та Трампа про це та не тільки говоримо сьогодні з Романом Світано. Пан Романе, раді вас вітати. Дякую, що знайшли час. Бажаючих здоров'я, друзі. Одразу ставте цьому відео лайк. Вшіть свої коментарі щодо тих тем, які ми прямо зараз будемо обговорювати. Це дуже важливо, тому що в нас, по перше, думаю, аудиторія, і ми це знаємо. А по-друге, лише так з вашою підтримкою. Це відео подивиться якомога більше людей, і тому нам точно цікаво ваша думка. А пан Ранапан Романе, почнемо ми з того, що маємо напередодні вибухи в Китаї. Чорний гриб знявся в небі. Потужний вибух вибухи на фабриці феєверфеєрверків в китайській провінції Хуна. Ння за попередньою інформацією, 9 людей постраждало ще двоє. Зникли безвісти причини наразі розслідують. Про це от пише китайська преса. Пане Романе, от направду доволі багато останнім часом новин, схожих в Китаї. Що вам відомо про це? Чи пов'язуєте ви з військовими якимись моментами, чи це співпадіння на вашу думку? Это мы несколько дней чехвостим главное управление разведки за то, что они рассказывают сказки про геррания с иранскими запчастями. А когда начали копаться, поняли, что в Гераниях российских в основном китайских запчасти. Завод Прогресс российский, китайские запчасти, часть французских, часть американских и часть белорусских. А в основном Китай. Ну, естественно, поняли свою ошибку, натягивали слову на глобус про участие Ирана в производстве ирании вторых как минимум, сейчас, которые к нам летят. И пошли, естественно, работать по Китаю. Только начали со всего, со всего, что взрывается, только не с того начали. Ну, немножко надо навести фокус как минимум, то есть уже непосредственно по тем заводам работать, которые производят узлы и агрегаты именно для для ирании. а не просто все, что взрывается. Вот взяли, взорвали. Завод Китаю по производству хлопушек, То есть, ну, гуру только дай куда-то да, добраться, А в Китаї там конь не валялся, можна взривати все, що угодно. Ну, часть сарказму, звісно, здійснює, але mm -hmm. тим є. Всім, пане Романе. От продовження теми Китаю. Ми маємо інформацію про те, що ядерна війна все ближче Китай. Рекордними темпами нарощує ядерний арсенал за рік додано ще стоби боєголовок в Китаї. Пан Романе, що ви думаєте, от про це матеріали? Тут вже більш серйозно. Давайте ваша аналітика наскільки коректно в цьому говорити, що Китай готується до можливої війни, в тому числі ядерної. У Соединенных Штатов 5,5 тысяч боезаряда, у России 5,5 тысяч, у Китая там 500-600, 700 сейчас стало. Ну, чем это увеличит сильно? Они а сильно это увеличит определенные запасы китайские. Да, они пытаются там до тысячи боезарядов дотянуть, по крайней мере. Хотя смысла в этом абсолютно никакого нет. По сотне боезарядов, примерно по сотне в средних странах. Типа Северной Кореи, Индии, там, Пакистана где-то где-то того же Израиля по три сотни у стран, допустим, у тех же у Франции, у Великобритании где-то до трех сотен. Ну, они для оборонительных задач хватает и сотни, сотни тактических боезапасов ядерных, ядерных достаточно для того, чтобы остудить любые головы, которые там пыта, будут пытаться напасть на вашу страну. Ну а зачем китайцам там по тысячу? Вот у них задача стоит тысячу боеприпасов создать и хотя бы через тысячу перевалить. Потому что вроде как не Камильфо, большая страна, а у них практически столько же боеприпасов, как у Франции и Великобритании вместе взятых. Потому будут пытаться перевалить за тысячу. Но только связано это, чисто связано с, цифир, с цифирностью, не более того. То есть не увеличить там плюсом 100% боезапасов не увеличит и не приблизит никого к ядерной войне ближе, чем уже все к ней находятся. Так, крас, пане Романе, давайте про це більш детально, бо в дня політико пише про те, що країни східного флангу НАТО готують лікарні до війни з Росією. Про це от пишення політику. Пане Романе, от про від Китаю тепер до НАТО, давайте перейдемо про можливу агресію проти країн НАТО вже незабаром. Ми направду говоримо на перший ефір з вами. Очікуємо, що можливі певні провокації, гібридні провокації, можливо, якась агресія буде вже незабаром. От як ви це безпосередній матеріал сприймаєте? Чи дійсно країни Східного фонду НАТО готується до можливої агресії за Росією, в якому форматі це може бути. Та от по датам, якщо теж у вас є бачення, ця от тут вам слово. Ну, даже якщо сосед по своєму участку з топором вноситься в е -е, придурью, то однозначно себе купиш, как минимум йод, или е -е, щось связанное з порізами, понимаєш, що когда-то може прилететь. А здесь такой сосед, как Росія, носиться. с больше пяти тысяч, тысячами ядерных боезапасов, полумиллионной армии, которая ведет уже какую, какой год войну. Естественно, разворачивать некоторые сейчас свои новые округа, тот же Питерский, Московский, в направлении стран НАТО. Понятно, натовцы будут готовиться к противодействию. То есть это, это правильно, это, это военный подход. Всегда готовится к самому худшему. Военные всегда готовятся к самому худшему. И то, что сейчас вплоть до создания новых койко-мест, создания тех же медицинских учреждений под военные нужды, это тоже правильный подход. То есть, но ну, на данный момент, вот именно на сегодня, ну, россияне пока не готовы. Пока их армия на нашей территории проводит боевые действия, россияне не готовы выполнять боевые действия где-то масштабные на другом направлении. Просто не хватает сил СССР для этого, резервов не хватает. Это если что-то знают, допустим, наши партнеры, ну, там остановить боевые действия в, и освободить полумиллионную российскую обстрелянную армию, которая она может перебросить, допустим, на направление в сторону стран Балтии, и тогда, да, тогда эта опасность будет однозначно. В таком режиме, ну, вряд ли это произойдет, то есть остановить боевые действия практически невозможно, пока мы не выйдем на границу, на свою госграницу, на границу 91-го года. Это еще года 3-4, так как не... Хотя... К, к тому времени у россиян может появиться новое направление, опять же, страны Балтии, особенно Эстония. Вот э, за эстонцев самое больше э, болит душа. Почему, ваши они, они прижаты к э, балтийскому морю, российской практически э, российской гос, госграницей, и там внутри Эстонии находится большое количество уже пророссийски настроенных граждан. Выходцев в свое время из России. Потому на сложность, конечно, противодействия внутренней, особенно такой гибридной войне в Эстонии есть. И, а вот россияне как раз гибридную войну могут начать даже, даже сейчас, даже завтра. Это не будет масштабные боевые греби Гибридная война, раскачка ситуации, как это было в свое время в Крыму, на Донбассе. То есть они уже специалисты в этом, в этом деле, и они могут уже начать чуть-чуть ли не сегодня. Потому подготовка правильная подготовка правильная стран НАТО к возможному вторжению россиян на натовскую территорию. Еще раз повторюсь, основное вот направление – это, конечно, балтийские страны. Друзі, що ви думаєте прямо зараз? Напишіть в коментарях під цим відео щодо можливої агресії РФ проти країн НАТО. ваша думка, ваша позиція прямо зараз під цим відео. Традиційно також не забувайте окремим лайком. Також підтримувати аналітику Романа Світана. Бо лише так з вашою підтримкою це відео подивиться комога більше людей, в тому числі на території тимчасової Росії. Пане Романе, фактично на підтвердження ваших слів про Литву, Латвію та Естонію. А дійсно також виходять в матеріали в західній пресі про те, що РФ можна напасти на Балтію чи на Київ вже восени. Тут ми пам'ятаємо навчання в Білорусі, так звані навчання в Білорусі. І десь ми теж цю картину вже з вами схожу бачили про навчання, які переросли в велику війну, і на підтвердження цих слів журналісти наводять те, що РФ почала доставляти до Білорусі військові вантажні літаки Іл-76. і також додають колеги про те, що Литва, Латвія та Естонія розробляють спільний план масової евакуації населення антизагрози. Вже незабаром пан Романе. Перше питання ІЛ-76, що це за літаки. Наскільки є дійсно це критерієм того, що РФ готує певну можливу агресію проти країн НАТО? І тут в цьому ж матеріалі згадується Київ. Тут от ваша аналітика стосовно цих слів і загально от по вересню, от ваші прогнози, бо дійсно багато інформації, в тому числі і нагнітання багато різних і псо тут, ваше бачення і ваша аналітика. Да, дело в том, что Ил-76, ну, несколько десятков тонн он может перевести. Никаких там проблем нет с переброской чего-то. Это должны быть тысячи самолетов, чтобы перебросить, допустим, серьезное подразделение именно на воздушным транспортом. Зачем им перебрасывать самолетами что-то большое количество? Да, они железной дорогой перевезут. И как раз это движение, когда пойдет желез, железнодорожные составы, вот представьте себе, состав ЖД, Пусть 50 вагонов. Вот 50 вагонов он перевозит батальон. Один ЖД-состав перевозит батальон. там 500, 600, 700 россиян. То есть вот, вот представьте, сколько это надо. Только э, одну бригаду перебросить в 5000 российских федерастов, Это уже 10 таких составов. А если 50 тысяч, это 100 составов. Вы представляете какое-то движение. Вот пока его не будет, ни о, о каких-то проблемах связанных с какими-то э, учениями э, и, а тем более, переброской с самолетами. Ну, из области фантастики какой-то это, придумывая на из пальца э, информация, вернее, и высосанная, высосанная из пальца проблема как таковая. Самолеты ничего в большом количестве перевести просто не могут. Они могут перевести что-то резко необходимое, срочно необходимое, или какие-то, допустим, грузы, которые по железной дороге неудобно перевозить. Вот и все. Там ракеты какие-то, допустим. может быть, какие-то часть боеприпасов. Но это не для нас масштабных наступательных операций. Ни в коем случае. То есть, а тем более Ил-76. Потому все эти полеты Ил-76 и брос в информационное пространство, что там несколько ИЛО куда-то зашло, и это уже подготовка широкомасштабным наступательным операциям. Это все и псо, непонятно что, или просто дилетантизм в чистом виде которые, людей, которые никогда не сталкивались с переброской войск как таковых. Еще раз на пальцах объясняю. Один батальон – это один состав железнодорожных. Это если с техникой, ну, то есть усиленный батальон, 500-700 бойцов. И, и естественно, на оборудование. То есть и вот представьте, возьмите, посчитайте. Для того, чтобы россиянам начать или плани спланировать на какие-то наступательные действия, ну, более-менее серьезные, им надо ну, 1200-250 войск. Так это сколько сотен составов, там до полутысячи составов железнодорожных должно зайти. И вы думаете, это мы не увидим, что ли? А с самолетами этого все не перебросишь. Потому пока это просто ложная тревога. Готовиться можно к чему угодно, І правильно діло що готується. То тут лишній раз це точно не буде. Ну на даний момент, повірте, крім гібридної угрози странам Балтії нічого не вражає. Пане Романе, і все-таки впродовж цієї теми маленьке, але важливе уточнення по столиці. Бо пам'ятаємо тут заяви від президента Зеленського, то тут ваше заспокоєння або навпаки? Діло да, ще раз повторюсь. Давайте ще раз на пальцях. Возможность напасть россиянам есть даже на Америку. Между Россией и Америкой, между Беринговым Берингов проливом 86 километров всего лишь, если кто не знает. А между э, грани, граница проходит между двумя островами российской и американской 3, по-моему, 6 или 8 меньше 4 километров. Между Россией и Америкой меньше 4 километров. Может напасть? Может, теоретически может. А практически будут они это делать, на данный момент нет. Та же самая картина и здесь. Теоретически могут они напасть на что на, на угодно. На Львов, на Ровно, на Киев, на Одессу, на Днепр, на Запорожье, на Тернополь, на что угодно, на Берлин, на э, Париж и так далее и тому подобное. Теоретически, практически это может начаться, можно говорить об этом, только тогда, когда пойдут вот эти э, сотни составов ЖД. В Беларусь. На данный момент этого нет. Даже э, вторжение россиян в 2022 году, оно ж, э, пред, в преддверии этого, заходили сотни ставов в Беларусь, заводили туда российские войска в 2021 году. Так сколько они? Они практически год туда заезжали. Год заезжали в Беларусь, завозили войска, там несколько десятков тысяч, там, там по-моему, тысяч 50-70 они завезли. Так это, это сотни составов были. Так вот этого еще до сих пор нет. О чем сейчас можно говорить? Чтобы что? Подтвердить теоретическую возможность. Так теоретически россияне могут и на марсиан напасть. В конце концов. Или там на, на, на венериан. Куда угодно. Но практически на данный момент говорить о каких-то действиях россиян со стороны беларуси нельзя ни в коем случае. Потому что они, они наступить в Покровск не могут. Они Луганскую область 2012 вот, год не захватили, Донецкую не захватили, Запорожскую не захватили, топчатся по Левому берегу у Херсонской области. Где-то там потоптались под Харьковом и сейчас под Сумами. Все. Они максимум, что могут, потоптаться в своем навозе. Больше ничего. Вот на данный момент им просто нет сил, средств для выполнения такого рода задач. Поэтому я не знаю вообще, зачем мы эти темы поднимать в информационном пространстве. Только для того, чтобы, может быть... Впереди думают сдаться, остановить боевые действия, рассказать, что остановкой боевых действий спасли Киев от э, наступления со стороны россиян, со стороны Беларуси. Чем? Там кто наступать будет? Они, я же говорю, наступить нигде не могут по линии фронта, по которым топчется уже 12-й год. Пане Романе, тут ви абсолютно праві. Дякую вам за роз'яснення та заспокоєння щодо і столиці і країн НАТО. Бо дійсно направду доволі багато різної інформації, в тому числі і про пандейською. Тому наша задача нині роз'яснювати основні моменти щодо фронту. Пане Романе, видання політико пише про те, що Трамп може вести санкції проти РФ в найближчі тижні. Також цю тезу ми вже чуємо в інформпросторі не перший місяць. Направду, як ви сприймаєте такі матеріали чи действно, Трамп может наважеться на санкции против России, и что это означает в коммуникации ШАТА-Россия? Вот то, что касается Трампа, его балабольства или какие-то его э, предполагаемые действия, их лучше не обсуждать. Это просто время тратить. по, по Трампу, если что-то и можно обсуждать, только те действия, которые он уже произвел. Какие Трамп произвел действия вот за последние полгода? Ну, реально, допустим, именно по действиям, никаких. Вообще никаких. Балабойство, да, действия были, не были. Какие санкции? Где как, как он что-то ввел? Что-то вот по, по, поносился по, по миру с введением этих внутренних каких-то экономических барьеров. Ну так это он тоже не сделал. Сначала ввел, потом снял, потому что забоялся и просто обделался, понимая, что идет обратная, обратная реакция. Ну, естественно, подзаработал на движении фондовых рынков. Все, а это значит украл. И когда-то к нему придут, возьмут за задницу. Не сейчас, не к нему так его родственникам, кому деньги передаст, который э, заработал на фондовых, на движении фондовых. Все, он ничего до сих пор не сделал и вряд ли что-то сделает на, на данном этапе. Поэтому э, тоже и это информация из области. А может быть, э, если э, одна бабка сказала, ну вот примерно так. Оптимально. Проговаривать и вообще обсуждать, и не то, что обсуждать. Анализировать можно только действия. Пока действия у Трампа просто... У него нет действий для анализа. А балабойство его, у него утром одно, он трендит, в обед другое, вечером третье. А завтра он просыпается, уже не помню, что говорил вчера, называется. Ну, ну человеку уже 80-й год. 80-й год человеку. Ну, что его обсуждать, его э, трендобойство. Пане Романе, тут дякую вам також за роз'яснення. І про ситуацію на полі бою. Давайте більш детально поговоримо. Бо діпстейт-аналітики виходять з публікації про те, що ворог просунувся біля Брулацького та в новополі на Донеччині. Що нині там відбувається, на вашу думку? Якби ви оцінили динаміку ворога тут об'єктивно, та нині найгречіший напрям на вашу думку? Ну, основне направління, овчав давління Росіян, буде на даний момент айон Константін Кирин Покровська. Почему Константиновка-Покровск? Потому что у россиян на, на это лето, исходя из стратегического расположения их резервов, видно, задача стоит расширить сухопутный коридор за счет захвата полностью Запорожской, левого берега Запорожской области и попытки захвата части, оставшейся части Донецкой области. Но вот то, что они будут делать, разворачиваться, то есть разворачивать наступательные операции россияне, не могут на данный момент из-за того, что завязли под Покровском, вот на уровне Покровск-Богатырь, вот где-то здесь они завязли довольно-таки серьезно, и завязли под, под Константиновка, они могут продавить это направление. Без продавливания этих направлений дальнейшее движение Российского фронта невозможно. И они прекрасно это понимают. Потому основные две точки, где будут россияне давить, район Покровска и район Константиновка. Естественно, сейчас там проводятся операции, они знакопеременные, то есть россияне туда перебрасывают достаточное количество сил средств. Мы туда подтягиваем свои резервы, по возможности, по крайней мере. Недостаточное количество по соотношению сейчас, ну, близко к критичному. Один к семи, один к десяти – это плохое соотношение. Ставить надо в строй силовиков, сколько раз уже говорили, правоохранители болтаются по по Украине без толку не знают, с чем себя занять. Их надо заводить в вооруженные силы Украины, усилить направление, по крайней мере, вдоль линии фронта. Это возможно, хотя бы несколько десятков тысяч поставить. То есть у нас есть возможность фронт остановить российский, то есть который они пытаются и удержать до производства достаточного количества вооружений для того, чтобы планировать наступательные операции. Но вот то, что сейчас, сейчас это будут вот эти две точки. Плюс может быть, подтянется еще направление Купенск-Лиман. Опять же, для чего? Для того, чтобы давить на Славянск. Не только с юга со стороны Константиновки, еще и с севера со стороны Лимана. Також, пане Романе, тримається тема інформаційна Сумщини, Що нині там бо пам'ятаємо, ми з вами говорили буквально в п'ятницю про те, що нібито вдалося стабілізувати там ситуацію та прорива в цьому році не буде. Про це запевняють ваші колеги, військові аналітики. То що нині там наскільки коректно дійсно говорити, що наступ збройні сили збройним силам України вдалося зупинити. Та в контексті літньої кампанії, як там можуть розгортатися події на вашу думку. Там еще наступа наступательных операций не проводилось. То есть то, то давление россиян в районе Сум, которое сейчас мы выдерживаем, это, это неправильно законченная наша Курдская операция. Неправильно закончена Она из рейдовой операции и управляемого отхода, который должен был быть в январе месяце, превратилась в бегство уже в марте. А естественно на плечах бегущих наших войск россияне заскочили на нашу территорию. Но их купировали, ну, пытаются, по крайней мере, по этому направлению. Хотя они еще до основных кондовых э, оборонных убежей не дошли. То есть до леса они еще не дошли. Их, их еще разматывают в поле, в полях. А естественно, россияне пытаются наступать. Наступательная позиция в поле очень уязвимая. Естественно, наши силы и средства их минусуют там ротами, минусуются в сутки. То есть это направление для россиян такое, одно из убийственных на данный момент. Оно не может быть развито до уровня даже оперативного, это, это направление. Почему? Потому что там нет стратегической задачи, никакой. Окружить или захватить суммы. для этого надо 200-300 тысячной армии, у них нет ее. Дойти до Киева 300 километров из области фантастики, это только уши задают. До Киева рачки не могут только дойти. И оттуда, по крайней мере, из-под из суммы. Это из области из нереально. Значит, нет стратегической задачи. Раз нет стратегической задачи, значит, не будет никакой инициативы по этому направлению. То есть это тактические, оперативно-тактические, тактические операции, которые россиянам позволили наши войска, бегущие из курского направления, провести. Но сейчас уже более-менее собираются там достаточное количество войск наших, перехватили управление. Есть видение действий дальнейших, по крайней мере, на данный момент. Я думаю, ситуация будет купирована. Но она даже, даже если она в каком-то негативе будет развиваться, она не принесет больших проблем. Максимум они упрутся в наши кондовые рубежи, как они уперлись по Харькову в Липцах и в Волчанске. По Харькову они уже второй год топчатся в Липцах и, и в Волчанске. Куда они там прошли? Но та же самая картина и по суммам. Там нет достаточного количества сил, средств, войск для того, чтобы проводить операции оперативно-тактического уровня. На данном этапе, на сейчас нет. Они могут появиться там через пару месяцев. Россияне готовят где-то на август-сентябрь усиление, по крайней мере, по тем направлениям, по которым у них получится какие-то оперативные прорывы. Ну, это они так думают, по крайней мере. А сейчас, на данный момент, просто нет ни не о чем говорить. Те силы и средства, которые задействованы россиянами вдоль линии фронта, они они на данный момент просчитываемые, и максимум они вот в таком режиме могут еще работать, допустим, полтора-два месяца, до подхода основных, еще раз повторюсь, основных. Но основные будут заходить в те места, где у россиян появится какая-то оперативная инициатива, оперативная возможность каких-то движений. На данный момент нигде ее практически нет. Також, пане Романе, наостанок хочеться згадати заяву від головку Він озвучив певну статистику, успішну статистику на правду збройних сил України. Про те, що лише з початку року наші воїни разили майже 20 тисяч одиниць автомобільної техніки купанців. Величезна тут логістика йдеться про це. Це тисячі тонн знищених боєпасів, амуніції та пального, що згоріли, так і не діставшись до ворога. Пане Романе, ми з вами постійно оцінюємо динаміку, в тому числі втрат окупанта, і вже. Ві силі і в техніці, і в авіації, і з кожним разом і лише більше як би ви оцінили таку динаміку 20 тисяч знищених одиниць автомобільної техніки з початку року. Наскільки це мало чи багато в умовах тієї інтенсивності, яку ми маємо, та загально ва ваша аналітика. Терский бы лучше сказал, сколько россияне за три месяца накопили дизеля, бензина и керосина, как перестали бить по российским нефтеперерабатывающим заводам. Вот если бы он эту цифру сказал, так он бы сам офигел от нее. То есть российская НПЗ работают без никаких проблем. Российская углеводородная отрасль накачивает российскую армию топливом по, под самую заглушку. А по, помимо этого, накачивая, особенно сейчас после того, как на Ближнем Востоке началась заваруха. А поднялась цена на российскую нефть, в том числе уралс уже стоит, ого сколько, то есть еще же будет расти. Российская экономика еще накачивается нефтедолларами, Потому вот над этим надо думать, а не над возможностью там отчитаться, а сколько коробочек было уничтожено. Считайте, сколько осталось, вот, вот эта проблема, и сколько еще приедет. Потому надо чуть разворачивать восприятие фронта, бороться не с тем, что уже уничтожено, и докладывать, а бороться с тем, что еще будет, и делать все возможное, чтобы его не было. Вот это основное. Поэтому надо возобновлять уничтожение российской углеводородки, возобновлять уничтожение российского топлива. Везде, где бы оно только могло быть. Тем более топливо само по себе, говорят, имеет возможность взрываться и гореть. Если Сырский об этом не знает, так бензин горит. Его только в спичку поднести надо. Ну, понятно, тяжелее горит уже тот же дизель или авиационный керосин. Туда надо уже похорошенько жахнуть. Но с бензина надо да, как минимум начинать. А бензина валом на нефтеперерабатывающих заводах. Ну, это я сейчас уже банальные вещи. Пане Романе, дякую вам за цю розмову. Дякую за вашу аналітику, за вашу позицію. Роман Світан, льотчик, інструктор, полковник запасу української армії. Традиційно щодня роз'яснення основні теми з вами був Владислав Соловйов. Друзі, прямо зараз ставте цьому відео лайк, пишіть свої коментарі щодо тих тем, які ми обговорювали. Щодо заяв Трампа. Цікава ваша думка щодо вибухів в Китаї, Що це може бути? Теж залишайте ваші враження від відео, яке ми продивилися на початку. Також не забувайте про підписку та побачимось в ефірі на 24.